Спасибо, Лэппи. Что? Это я, Лэппи. Значит, ты Лэти. Лэти, это я. О, простите, ты Лэки. Терри, почему ты никак не запомнишь наши имена? Извините, я перепутал. Мне пора ехать. Ла-ла-ла-ла-ла. Я Пости. Так. Привет. О, привет, Лэппи. Что? Ты тоже не запомнил наши имена? А что вы так удивляетесь? Вы ведь так похожи друг на друга. Трудно не перепутать. Ладно, у меня много дел. Пока. Разве мы похожи? Ерунда! Друзья? Ага. Хелли! Привет. В порту все хорошо? Хелли, ты ведь нас различаешь? А о чем это вы? Не понимаю. Видишь ли, мы только что говорили с Терри и Пости, и они нас путают. Но ты ведь нас различаешь, правда? Ну, конечно, различаю. А как же иначе? Лэппи. Чего? Извини, я запутался. Вы действительно очень похожи. Почему все твердят, что мы похожи? Мы разные. Не обижайтесь. В следующий раз я не перепутаю. Ой, что же делать? Тройняшки обиделись? А на что они обиделись? Понимаете, сегодня все их путают. И я тоже неправильно назвал имена братьев. Тройняшки наверняка расстроились, ведь у Хелли хорошая память. И даже он их перепутал. Да, но мне всегда бывает очень трудно различить тройняшек. Неужели вы сами их не путаете? Лэки желтый. Лэппи оранжевый. А вот Лэти синий. Ух ты! Но все равно ведь они очень похожи, правда? Ну, конечно, они похожи. Но у каждого свой характер и свои способности. Просто нужно увидеть разницу. Точно! Когда я замечаю эту разницу, уже не путаю их. Да. Они разного цвета, но я почему-то все равно их путаю. Синий – это Лэти. Что-то тяжеловато. Отойди, я подниму. А второй оранжевый – это Лэппи. О, Лэппи очень сильный. Сколько же ящиков мы перенесли? Я перенес 2, Лэки 3, а ты 5. Итого 10. Ого, Лэти такой умный. Посчитать не мог. На себя посмотри. Ты даже их поднять не можешь. Хватит вам. Сиси ждет нас. Нужно все перенести, иначе она не сможет отплыть. Лэки очень ответственный. Лэки, Лэппи, Лэти, вы почему-то такие грустные сегодня. Что случилось? Наши друзья говорят, что мы слишком похожи, и поэтому все путают наши имена. Да, из-за этого нам грустно. Так вот, что вас расстроило. О, они все еще злятся на меня. Вы были правы. Тройняшки совершенно разные. И в чем же разница? Лэппи сильный, Лэти умный, а Лэки очень ответственный. Теперь ты научился их различать, правда, Хелли? Угу. Теперь я уверен, что больше не перепутаю их имена. Есть идея. Давайте придумаем песню о наших тройняшках. Песню? Да, пусть эта песня всем расскажет, чем отличается каждый из братьев. Если все запомнят нашу песенку, то перестанут, наконец, путать наших тройняшек. И тогда они успокоятся и снова станут веселыми. Отличная мысль! Правда? Давайте начнем прямо сейчас. Эмбер, ты мне поможешь? Ну, конечно! Что? Ты опять перепутал? Ну, прости меня. Мы не будем носить тебе груз, пока не запомнишь наши имена. Но вы ведь так похожи друг на друга. Мы совсем не похожи. Не похожи.
Мы не похожи. Зачем вы повторяете одно и то же? Вот поэтому все и говорят, что мы похожи. Повторяем? Ребята, ты раньше сказал. Не надо. Ерунда! Ты повторил за мной. Ничего я не повторял. Теперь вы просто не разлей вода. Не смешно? Надо расцепиться. Сам знаю. Не смешно. Получай. Ну, отпусти. Ребята, хватит. Это же опасно. Отцепись. Сам отцепись. Делайте. Нужно успокоить их, а то все закончится плохо. Три крана на свете живут близнеца. Три добрых и смелых. Они молодца. Нет Летти умнее, а Лэппи нет сильней. Но никого из всех нет Лэки мудрей. Ну как? Хорошая песня. И ее можно петь хором. Мне кажется, теперь я поняла, чем отличаются наши тройняшки. Команда спасателей Джин. Терри? Джин, нужна помощь. Что случилось, Терри? Тройняшки устроили драку. Кто-то может пострадать. Вы должны остановить. Хорошо, Терри. Высылаю команду спасателей. Вечно так стоять будем! Думаешь, мне это нравится? Ну, хватит, перестаньте. Полли, ты должен помирить их. Не волнуйся, мы с ними обязательно разберемся. Полли, останови. Ну, отстаньте от меня! Лэки, Лэппи, Летти, успокойтесь! Прошу вас, успокойтесь, посмотрите на нас! Ты первый начал! Нет, это ты начал! Ой, кажется, они нас не слышат! Не отпустишь! Эй, хватит! Вот тебе получай! Чрезвычайная ситуация! Скорее! Терри, берегись! Ты в порядке, Терри? Безопасно считать. Ребята, прошу вас, успокойтесь. Если их не остановить, кто-нибудь пострадает. Ничего не выходит. Они нас просто не слышат. Помолчи. Они не перестанут драться, пока не успокоятся. Это точно. И как же нам их успокоить? Я знаю. Стоят в порту три брата, три смелых добрых крана. И нету их на свете сильней и мудрей. Три крана на свете живут близнеца. Три добрых и смелых, они молодца. Нет Летти умнее, а Лэппи нет сильней. Но никого из всех нет Лэппи мудрей. Давайте петь вместе. Стоят в порту три брата, три смелых добрых крана. И нету их на свете сильней и мудрей. Три крана на свете живут близнеца. Три добрых и смелых, они молодца. Нет Летти умнее, а Лэппи нет сильней. Но никого из всех нет Лэппи мудрей. Лэппи,
Лэпи, Лэти, мне так стыдно, что я все время путал ваши имена. Я совсем не подумал, что могу обидеть вас. Простите меня. Спасибо, что поняли. Так, какая замечательная песня. Она подняла мне настроение. Я рад. Не нужно ссориться. Вы тройняшки. А значит, вы должны быть лучшими друзьями. Хорошо. Эй, Терри, мы тебя задержали. Я сейчас быстро принесу все трубы. Нет, я принесу трубы. Нет, я принесу. А ну, перестаньте. Я принесу. Их не переделать. Я принесу. Я первый. Я уже побежал. Приключилась беда. Их крепка дружба, Поли Робокар. И они вместе всегда, хоть служба их и нелегка. Поли! Всех смелей он и быстрей. Рой! Нету никого сильней. Эмбер! Всех умнее и добрей. Хели! Он летает в облака выше всех. Очень смел их отряд Поли Робокар. И они к тем спешат, с кем приключилась беда. Их крепка дружба Поли Робокар. И они вместе всегда, вместе всегда.